Многие будут отдыхать и стараться выспаться, да, в новогодние праздники и каникулы. О том, как сделать свой сон более качественным, более полезным и какие опасности во время сна нас могут подстерегать, поговорим с нашим гостем Виталий Зафираки в нашей студии. Встречаем! Врач, кардиолог, доктор медицинских наук. Доброе утро. Доброе утро. Вы кардиолог, Виталий Константинович. Если связа с речью у меня нет. Есть ли связь между храпом, остановками дыхания во сне и сердечно-сосудистыми заболеваниями? Ну, связи между храпом и сердечно-сосудистыми заболеваниями скорее нет, а вот связь между остановками дыхания во сне, или, как мы говорим, синдром обструктивного апноэ сна, такая связь действительно есть, и она тем сильнее, чем тяжелее это заболевание. Есть такой врач, сомнолог. Он вот связан как раз-таки вот с этим. Чем он занимается? Что изучает? Ну, я вас огорчу, врача такого нет. Нет. Так, это заблуждение. ликбез произошел только что. По крайней мере, вы не сможете получить сертификат сомнолога и работать по данной специальности, и в трудовой книжке у вас не напишут врач-сомнолог. Но есть врачи, которые лучше разбираются в этих вопросах. И я занимаюсь как раз теми вопросами медицины сна, которые смежны с кардиологией, а именно нарушение дыхания во сне. Бессонницей занимаются скорее врачи, которые вот ближе к психиатрии, неврологии, да, эпилепсией сна, разумеется, занимаются неврологи. То есть сомнология, получается, это такая очень разношерстная специальность, и поэтому вот некому одному специалисту разбираться вот во всем этом круге вопросов проблематично. Про храп поговорим. Всем нам кажется, это уже, наверное, обычным явлением. Многие смиряются и даже не реагируют никак не реагируют на это. В чем опасность храпа и опасно ли это? Ну, как медицинская проблема, скорее нет, чем да. Храп создает такую, скорее, косметическую проблему, то есть проблему в том, как нас воспринимают другие люди. И в этом плане он, конечно, опасен, потому что создает социальные проблемы и сложности в семье. Разрушает браки. И браки, и порой пациенты просто выпихивают храпящих своих коллег по палате, ну, или просят их куда-то удалить, переселить, потому что реально это может мешать окружающим. Но если есть только храп и нет остановок дыхания, то это действительно проблема в большей степени косметическая. А вот проблема медицинская – это синдром апноэ сна, остановки дыхания во сне. И вот, как я уже сказал, тем в большей степени, чем тяжелее это заболевание. А что тогда должно насторожить? Ну вот человек храпит и храпит, живешь ты с ним 25 лет и не знаешь, что у него на самом деле есть более серьезные заболевания. Обычно тот, кто слышит храп, тот отмечает и что храп может быть прерывистым. То есть на какое-то время человек затихает, потом такое громкое всхрапывание, несколько вдохов-выдохов порой, и опять может быть затихание, остановка дыхания. И плюс при тяжелом синдроме апноэ сна, при тяжелых нарушениях дыхания во сне, пациента самого, уже не окружающих, а самого человека беспокоит такой неприятный симптом, как сонливость днем. И сонливость может достигать таких выраженных степеней, что некоторые мои пациенты успевали заснуть, стоя на перекрестке на красный сигнал светофора. И им сзади начинали сигналить, что просыпайся. Ничего себе, это прям открытие для нас. А есть ли какая-то статистика, вообще много ли людей в мире храпит, и превалирует ли здесь кто-то, мужчины или женщины, потому что как-то мы все больше с мужским полом. Ну, конечно, девочки не храпят, вот это все начинается. Так? Ну, на самом деле, женщины действительно храпят реже. Вот. сильнее. Но зато как. Это зависит от многих обстоятельств, кто насколько будет храпеть. Но в среднем, конечно, мужчины храпят несколько чаще. И синдром апноэ во сне встречается чаще у мужчин. А вот храпит примерно каждый третий житель Земли, если говорить о взрослых людях. Синдром апноэ сна
остановки дыхания во сне встречаются, ну, где-то у 10% людей. А тяжелый – это примерно 1-2% взрослых людей. То есть совсем нередкое заболевание. А если мы говорим о причине... Ты почему молчишь? Ты храпишь, и это тебя не волнует? Я просто сталкиваюсь с этой проблемой ежедневно, поэтому мне вот интересно. А откуда... Вы храпите Нет, сами? нет, я не так близко я с ней сталкиваюсь. Может быть, ты просто не знаешь об этом. Может быть и так. Но почему люди храпят? Ну, то есть вообще, откуда это возникает? А вот мне было бы интересно услышать ваше мнение, ведь во время бодрствования никто не храпит. Вот, извините, мне кажется, что мы, когда спим, мы расслабляемся и внешне, и внутренне. Да? Вот. И что-то происходит в нашей носоглотке, видимо. Расслабляются какие-то мышцы, не знаю, западает язык, или это прям беда уже? Но вы абсолютно правы в том смысле, что пыталась сон воспроизвести. от бодрствования отличается в том числе и тем, что все мышцы расслабляются во время сна. Те мышцы, которые поддаются сознательному контролю, они называются поперечно-полосатые мышцы. И вот не только руки и ноги, но и мышцы глотки. А поскольку никакого каркаса там нет, который бы удерживал просвет вот в таком состоянии, да, то во время сна у некоторых людей, у кого есть для этого предпосылки, там все провисает, западает, захлопывается время от времени. Вот этот звук. Вот, нет, я имею в виду при остановках при дыхания. остановках дыхания. А сам звук храпа говорит о том, что мягкие ткани вибрируют, и воздух, преодолевая сопротивление, с трудом проходит в дыхательные пути. И вот такая вот вибрация, это, конечно, не полезно для мягкого неба, и у некоторых людей на утро могут быть неприятные ощущения в глотке. То есть это не всегда связано с заложенностью носа или проблемой Нет, перегородки? заложенность носа, безусловно, способствует возникновению храпа. Как и все те факторы, которые суживают просвет глотки. И самый частый из них, и поддающийся в то же время контролю, это лишний вес. Я думаю, Вот что оно это все замечали. оказывается. У нас меньше минутки остается. Такой вопрос. Очень много запатентованных в США способов, 186 способов борьбы с храпом. Там, И есть браслеты бьют током, и какие-то пластыри. колокольчики они вшивают, чтобы просыпаться. Методов много. Да, это как раз говорит о том, что радикального способа раз и навсегда устранить эту проблему все-таки нет. Нет. Что бы пожелали вы нашим зрителям, всех, кто нас смотрит вот в преддверии Нового года? Хотел бы пожелать, наконец, уделить время своему здоровью, найти для этого силы, чтобы не просто благие пожелания под звон бокалов были в новогоднюю ночь, но чтобы была решимость заниматься своим здоровьем. Это очень важные слова. Я надеюсь, что сейчас их услышали все, для кого это актуально, а это актуально для всех. Поэтому в новом году будьте здоровы и заботьтесь, что самое главное, о себе. И оставайтесь с нами на Кубань 24.